Звернення начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту на серед щодо приведення пожежної гідрафісів до виборки передбачених законом пожежі безпеки. Це що це? Даю проєкт. У мене тут вона є. Вам ще ж встановлювати гормоне каналу, правильно? <голоса> а канал, а, а да. Гроши получаете и вы, чи Горводоканал получает? Нет, Гроши Сына получает через Куца А через ЖКХ, да? Да, через, через ЖКХ. Через Ты помнишь, что надо было бы на гидранты 200 тысяч? Да. На люке 450 тысяч. Ну, жарко, тут, тут разные... цена питания, <голоса> цена, <голоса> питания, по-моему, 105 тысяч, да, 240 гривен. Да, там 83 замена ядра. А без этих ядра, это же... Это же... Лето скрипотное, обещает, им, нет, возможно, угорание просто по городу. А вон а, где находятся эти гидранты? На территории города. Везде. Во всему территории Во всей города? Во всей территории города. И а все надо менять? Не все. 83 нет. по водоканалу, то, что вот ведомство водоканала, 786 гидрантов. Еще есть ведомственные гидранты. Заводские и так далее, и так далее. То есть они заводские они сами делают. Заводские, выдают, да, они сами, сами покупают. делают, покупают, закупают, а не да, задраивают. Да. А то, что водоканал нам дает, значит, 80-е вот требуют замены, уже немедленные они они они, а не да, Сколько да. они поставили, не помните, я вот 200 тысяч там выделяли. Ой, я не помню, да. вы знаете. За 105 тысяч... 141 гидрант. Не 141. Там 83 гидранта заменили. и 141. Счетчик, счетчик, показчик. Показчики. Показчики надо заменить. А -а -а. То есть показчиков... Ну, Не, нет, нет. Цена показчика 40 гривен <соцентричных> одного показчика. А... 83 надо заменить. Полностью.

Друге питання позволення начальника про нашого комунального на, на, на спорта. Ні, давай на неї спомідають, поки пока є тут. Давай. Третє питання. Про чаліка за річного місця суми місце, щодо допущу за комунальне замовлення систематичне пробирання проїзних частин колорів, про те м'язівки та василівки. Це питання вже було у нас, я так понімаю. Єдине, що тут не вказана сума. Суму ми не можемо вказати, тому що ми не можемо провести ці розрахунки. Питание опрацьоване разом с управлением коммунального управлением капитального будівництва та дорожнего руху вот. и прохання начальника управления перенаправить питание разрахунку ему.

Провести перерасчеты, да, вот эти все? Провести и разрахунки. разрахунки. Да. Та включить кому коммунальных. Ну, это уже потом. Когда будут да, разрахунки, да, да. да. мы же не можем. Давай да. так, будут разрахунки, на комиссию придем, да, потому потом уже да. на направим, да? да, На да. план бюджета. Да. значит, сюда же опять да. перерасчеты, хайвер хай он подивится, там, рассчитает и опять на комиссию доводит. Да. Да. да, да, да. Пытали на нам. да. Пытание да. нормально. Да? Э, ну, да. Часто, а, часто, Там да. часто, часто. Да кроме ну, да, в Вчера, Потому, это, это значит, в Потому что все остальное убирается там, где ездят маршрутки, где ездит общественный транспорт. А у нас выпала Василевка. А в плане дороги... Правила, в плане дороги, по которым движутся транспорт. маршрутные такси. Вот, в основном это маршрут такси и на Тимирязевку, и на Василевку. Прыжа да. а там она настолько убитая, там да. полностью, там ямы на ямы, там погоняют. Да, да, да но если то в летний то период же... можно объехать... Нет, потому что, что на конечно, чистится дорога. А тут не чистится дорога. Не чистится. Не на я туда, в весельовку, не на Киберівку, дорога нічисти. Добре, що дякую. Принаправлено... Направити шилову для проведення да. розрахунків стосовно вартості робіт включити. Передбачені просто. І брат до нас сюди, і ми тут вже тримаємо. Добре? Дякую. Все, до Побачите. Питання другого начальника продаш до політики комунального господарства, щоб виділення КП списка кошти для належного отримання викидів благословить в місті на кладовищі. Ситуація покладу, що практично всім виділення ноль, передбачено 0 і за все про все 3 тисячі гривень, наскільки я розумію, 3 тисячі гривень на цілий рік бюджетних коштів. на утре у меня кладываю тоже ноль и практически везде во всем одни нули. Поэтому Короткевич написал новый выставка, согласованное с начальником и я думаю, что может быть, если мы не будем против, какие-то кошты будут выделяться. Что он хочет? Він хоче згідно з плану розвитку об'єктів благострілів міста кладовища, які фінансуються з бюджету 2014 року спискам, необхідно кошти для з'яття аварійних картофельких дерев в сумі 150 386 гривень для проведення поточного та формування малих архітектурних форм, то есть лавок по всьому місту, а їх там более 200, 39 200, тобто спецкомбинатори всі лак, які знаходяться на території міста судні. Спецкомбінати своїми силами вирубує і чистить, і вичищають, обчищають всі дерева. До, За останні по два роки, да, наші депутатські повноважень, які і я пам'ятаю, як голова комісії, не одне письмо від спецкамбінату не було одне, письмо. було прохання, і хто такое там не було. единственное письмо, которое написал Короткевич, не на комиссию с проханием выделить. До этого все вывозили и уже край, уже тупик, полнейший тупик, потому что есть конкуренция, частные предприятия, которые перебывают в ритуальных послугах и, и тому подобное. То есть поточный ремонт. Дальше. На поточный ремонт памятники установленных за солдатом ВВТ, Аллея Славы. Сумма 58 339 гривен. Каштурицы все додаются. Полностью все, все расписано, описано. Проханечка мне подтримать. І рекомендувати питання на плану бюджету для розгляду цього питання. Сума за все про все, виходить, 248 тисяч 925 гривень. Звісно, що вийде не все. Лавочки робити треба, дерев'я поняти треба, тому що не падають, і збивають і пам'ятники коломаються, і все остальне. Тому оце такі питання. Є які питання вже. Може, які є або становити. такая сумма. Рекомендуем на комиссию плана движения. Хай он убедит, если уже проханечка. Будет, будет, не будет, но будем просить. Дякую. Так, это а питание, Владимир, все, стосовно, стосовно вот этого третьего питания, да, что это, я так понимаю, позвольнение головы будинкового комитета Садова-300 еще до ремонта дворовой дороги это за хорошение прибудинковой территории, так? Да, дело в том, что там, э, это они звернулись, они были там на или, я не знаю, на приеме у кого-то. Это одно питание. А мы разглядали питание, питание про... Э да, по, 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 я помню, по Поэтому я снова возвращаюсь к вопросу по крим, потому что я тогда <св> размовлял, <св> после этого размовлял с Липовой, я <св> было же что когда сняли с этого. Мы сняли с него, и за счет чего мы хотели заработать. Да. да, был... А ну, тогда же была прибыль, не понимала вообще. Ну, они же уволил 70 человек, и все эти гроши, которые пошли на увольнение людей, оно же пошло это БТИ, оно пошло в затраты в него. И он, в принципе, закончил год без прибыли почти. Да. Да. И поэтому там цифра, если там на ремонт по было, ну, два года назад, я знаю, там, или даже три года назад было 120 тысяч этого дома, то там сейчас вроде были 150-160, я не знаю. Ты можешь сказать, и вот это Садова 33. там звучалися мешканцы неодноразово. В И последний раз, я не знаю, ты был тогда на комиссии или нет, там была такая ситуация, что стоял вопрос с БДИ забрать порядка, ну, или, у них же там они вообще платили с прибыли 5% в городской бюджет. А все остальные, в общем, брали на себе. И было на комиссии, вынесено, просматривался вопрос вынесения на сессии 30%. Таня, он вот, сказала, забрать по Киевской все 70". 70. Нет, ну и 50. Вот. Остановились на 50, 50. В общем, 50. процентов. В общем. И за счет этого, типа, отремонтировать в этом здании крышу. Тем более, это пятиэтажный дом, и два этажа относятся к коммунальному, ну, коммунальной собственности. Я тогда проголосовал и это, да, надо, 50, сказал, что в общем, за счет да. этого да. самого. За, это, за 30, счет включения, включения да, да,

Вот пойдешь само по туди, а ми повертаємося і я думаю, що... я думаю. Вопрос ставить, його винести на планову бюджет, потому що там... Ні, ну разгляд на плановий бюджет, і там уже... Я ж говорю, що я пошел далеко, цифры, Валерий, цифры, какие цифри, Ты же не сказал, что ты цифры. Ми не знаємо яку суму, що ти, о чому говориш. Вопрос же стоит один. Ты знаешь, как выделяют? Выделят 50, будут ремонтировать третью часть. Выделят на все, тут я не могу знать, сколько там грошей вообще за ситуация. <клышко> ну, было, я говорю, на такие аналогичный дом, на Якира 20, по-моему. Ну, и аналогичный. Там было, я помню, года, наверное, три назад, в общем, 120 тысяч. Сейчас же цены, наверное, увеличились на, этот, на на все это. Я, что работает. А? Ты хочешь Полностью демонтировать слою, то так там уже дороже, да? то, что мы пустили вам список ты, наверное, ничего не пишет. и полка, и их вот так на меня. Воно, воно а, а включено и, уже, правильно, Тай? И, тогда, и не не мало и того, что, что я выделял да на, это, с предыдущих своих грошей, выделял э, куцу, вот как раз, ну, только на правда, 15 тысяч выделял, в общем, этот, менять эти, как-то, отливы, что ли. Они успешно ляпнули поменялось Поменялось поменялось. Наш уважаемый Ярослав Валентинович, говорю, он успешно их профукал, будем так говорить. Вот, поэтому в связи с тем, что мы там готовы к проведению тендеров долго, так, никуда ничего не работает. Поэтому Давайте, ну, уже, ну, уже, надо, там. надо, ну, Но надо там поляк, расчет, ну, расчет. Ну, называли цифру 160-180, ну, ну, это много. ну, давай, раз... давай, сделаем так. Да. давай мы направим на план бюджета, а ты пойдешь на план бюджета уже там расскажешь, что, а, а что там Хорошо. Да, а я... на... Добро. План я... да. а это... бюджета сейчас выберем и пошло. Есть так по-любому, есть, по-любому, это, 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 цифры... это листок, я ничего не говорю. Цифры... По этому листочку можно только в титульный список его внести, не более того. А тут ну, надо кашторы сформировать, чтобы смысл, я не вижу смысла сейчас. Давай да. кашторы сделай, кашторы и будем с кашторы сообщать. Вин есть. Ну, так, Знаешь, что называют, там цифра 160 тысяч. Ну, я шоу? думаю, у них есть жековская цифра. Я просто даже говорю, что сколько мы. Мы что, полностью домой, или, по крайней мере, будем поддерживать на всю цифру? Ну ты пойдешь туда общаться с ними. Куда? На комиссию? Ну, да. да. Федерство. Ой, Федерство. ну я, или, я через Калининскую или через Липову попрошу, допустим, чтобы они вопрос этот рассмотрели. Мне надо сейчас, чтобы было решение комиссии. Потому будет. что это наша держава. Ну, я не питание, я не против. Я не против, тоже, но потребно, скажем так. То, что выделяют кошки и закатывают одну покривлю, а полка жопы остается не тронутыми, — это не ремонт. Не ну это правильно, это не Потому нет. Нет. Да, Потому что, все, отвечает да. четвертый постенок, люди да, хотят, да. Скажутся, По большому и, сразу жалоба, За все на готовности. Крышу катаешь, а сразу жалоба, отводы, все на готовности. Это, это по большому. Ну, добре, иди на комиссию, я скажу на комиссии, давай, я не против, давайте давай, на бюджет, бюджетное направим, а там уже ты уже сам. Ну, це все равно будет, я буду говорить, апрельская сессия. Ну, не раньше. Ты, ты. Не да. Поэтому не раньше. я до этого времени предоставлю смету. Доброе, доброе. Ладно, Петримов. А тепер це по цьому питання, про звезд будинкового комітет щодо ремонту дворової, дворової дороги та за характерия прибудинкової території. Там непонятно, там, в общем, коротше, якісь частные підприємці підняли, положили плитку, трошки підняли оці, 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 оці їхні прибудинкові, я не знаю, как он називається. За счет замочення плиточка трошки підняли всі їхні частые тела реки, непонятно. Тротуар звісно опустився, вода пошла туди до людей. Естественно, они хотят денег, и отводы, и переводы, но це, это Шилово, я сейчас скажу по себе, это, 20, это 15 тысяч, это проектная документация, плюс 300 работы. За все просто, чтобы там вырыть что-то и куда-то его везти. Вариантов других не Два года назад они приносили мне смету, кто-то сделал смету, там кто-то у них живет в подъезде, она была там 80 тысяч. На этот год, на прошлый год, со своих депутатских я дал 10 тысяч, чтобы позакидали хотя бы граммием что-нибудь. Ямы позабрасывали, ляснули гроши кидают до сегодняшнего дня. В общем, я тебе. Веришь мне, я тебе говорю конкретно. Значит, 15 тысяч проектная документация и 300 тысяч минимум стоит вот этот отводы, видневка и все подобное. Там рыть надо, там куда-то ее надо заводить, а куда-то непонятно. Она если вы... Там некуда вывалить. Там надо только рыть и туда ее спускать. Ну, там ситуация простая. Мы позапрошлом году, по-моему, да, мы дали нашему депутату, поддержали обращение Гончаренко, Татьяны Петровны, по поводу выделения денег на прибудинковую территорию. Вот они, 200 с чем-то тысяч ушло на эту прибудинковую территорию. Только не этого дома, а Ильинская 12, которые такие, длинные. Вот. Ну, короче, они срабыли эту прибудинковую территорию, в общем, то есть и там подняли, а все пришло сюда к этому дому. Это тоже потому, что ситуация, одни сделали, другие учатся. Вот это такая ситуация. Поэтому ну, там сейчас... А? Теперь, что <свот> там сейчас это туда, да, туда заезжаешь, там, тихий ужас. Там, там коммунальный, а это а, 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 же бизнес. Бизнес выложил, замочение, естественно, поднялась, и все пошло туда вода. Поэтому я думаю, что надо на управление ЖКХ разведать, выходит пути вырешения от Ну, вариантов, конечно, не ну, ну, давайте, это, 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 принять меры, это, по, ну, Вы решили в месяца Вы решили, потом они надо на по то я там ну, там я не даже не знаю, что там. -то. Я, я, тоже не знаю, потому что там сложно, сложно. Тут я, ли, бизнес никто же не заставил быть, что там, это же гроши страшные. А там и, пара, Так, ну, тогда за городские деньги и, и, бизнесу в том числе. <связь> и вот там получается, <связь> это же возле ПТИ между двумя <связь> домами поставлены эти столбы вообще туда с той стороны не заедешь. они все едут вокруг этого дома. Вокруг этого дома. Заезжать. Заезжают и туда. Добивают то, что есть, вообще, то есть. А потом езжают на асфальтированную дорогу. У меня, смотри, я положил... Положил у меня дорогу к садику, да? А там как раз на месте на дорогу на ту страшную выходят. Машины, естественно, что там ехать уже ж невозможно. Вот по этой дороге Они разваливаются по придомовой. И по садику, на бордюре, и выезжают туда. И мне злой я уже я привез свал. Ну слава такой, пластера слава еще. То есть скоро по моему заезду, нормально, но отцы не проедут. Что ты думаешь? Через два дня свои, понимаешь, отодвинули, раздвинули так, и проезжают машины дальше в зависимость. Я не знаю, что это. Еще вам саду лежат свои силы. Серьезно, можно попросить? Ну, поездите. Это недорого. Это Это хорошая мысль. Ну, поездим все пытания, какие-то... Ну, я не знаю, Научите мне раздавиться управлением уже пихали. Как я, я, сейчас. А? я, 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 я могу данное питание. И найти вот. На шаги вырешено данное пытание. И, и, данное... и, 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 и определить и, хотя бы в течение месяца или там. А надо как-то, в общем, ответ, или сколько вы нам дают сейчас? 10? 10 дней, 10? 10, 14 дней по закону. 14 дней по закону. все если в Пургинске, все, все